Це місце запросити наших братів та сестер з Дніпроднежинська, які приїхали досить здалеку, але приїхали в такій великій кількості. Навіть не знаю скільки, 20 чоловік вас приїхало, або, можливо, більше. Не знаю, не рахував, але запрошую вас сюди, на це місце і знаю, маю таку інформацію, що маєте сьогодні таке бажання слави Господня ім'я і співати для нього. Прошу. нас поставил после таких прекрасных голосов ребята э, с да Они поставили, очень высокую планку. Э, и, как бы, многие, может быть, ждут примерно такого же. Друзья, не могу такого обещать, потому что э, после обеда я знаю, что не повез И, вы знаете, друзья, музыка, она зачастую бывает, как бы, оболочкой. Оболочки, которые, как бы, позволяют проникнуть эту мелодию в наше внутреннее, в, в наше сердце. Но, по сути своей, на наше сердце должно ложиться слова. Слова, они должны менять нашу жизнь, должны корректировать, где мы не так поступали, и, и, и должны направлять нас к Богу. Есть такое место в Писании, когда Христос говорил разбойнику на кресте, Он сказал так, говорите тебе, Ныне, ныне же будешь со мною в раю. Если понимаете, о чем я имею в виду, то э, есть такая замысловатая история про запятую. То есть можно поставить запятую перед словом ныне, а можно после слова ныне. И меняется смысл всего вот этого, этого, этого выражения. Э, сегодняшний наш лозунг — это «Нехай святится имя Твое». Не знаю, правильно ли я выговорил по-украински. По-русски знаете, да, как звучит это все? «Да святится имя Твое». Э, к чему я про запятую? Если мы поставим запятую после слова «да», как будет звучать это? «Да, святится, святится имя Твое». Друзья, «да», сегодня святится имя Бога здесь, в этом зале. «Да», когда мы поем Ему, когда мы общаемся на правильной теме, когда мы говорим о вечности, когда мы говорим о том, что нам нужно, чтобы быть ближе к Богу, да, тогда святится имя Его. И сегодня вот мы хотим вот этот псалом пропеть, который мы поем в Нептодзержинске. И если у нас не получится спив, то я надеюсь, очень, чтобы вы обратили внимание на слова, они очень хороши и полезны. Щоб ваша християнська родина і ваша церква там, де Короживську, зростала і щоб Господь благословив кожну вашу сім'ю, ваших дітей за е, все те, що робите в своєму житті для Бога. Зараз хотів би запросити на це місце брата Івана, влащищення з проповіддю і прошу вас, дорогі друзі. братья и сестры, все присутствующие, приветствую вас в этот прекрасный день любовью нашего Господа Иисуса Христа, когда по милости Божьей мы имеем сегодня чудесное общение. И хочу выразить словами апостола Павла такое приветствие. Всегда по справедливости мы должны благодарить Бога. И это очень важно, что Господь по своей милости оказал нам сегодня очень большую привилегию, что мы имеем сегодня такое общение, когда Сегодня в нашей стране тревога. И мы окружены и Божьей, имеем радость общения. И может быть кто-то что так все должно быть всегда всегда только когда Бог будет даровать нам милость всегда так будет но не всегда так бывает Я хочу особенно обратить внимание на призыв «Нехай святойся имя Твое». Дорогие друзья, очень важно осознавать, что в нашей жизни мы всегда готовы благодарить Бога, воспевать Ему песни и псалмы, выражать ему свою признательность, когда мы благополучие в радости, то это нетрудно, нетрудно делать, хотя многие потрудились, приехали, но очень трудно чтобы имя прославилось в жизни так, как было у Иова. Я думаю, что вы все не раз перечитывали эту книгу. И когда Бог допустил страдания в его жизни, в жизни этого великого человека, я прочитаю эти слова, которые он произвел однажды, находясь в страшных обстоятельствах, и противник добивался разрешения создать эти обстоятельства, чтобы проверить человеческую душу, всегда ли она... Готова славить Бога, Творца Своего. И сказал Иоанн, «Нах я вышел из чрева матери моей, и нах возвращусь. Господь дал, Господь и взял. Да будет имя Господня благословенно». Дорогие друзья, для того, чтобы высказать эти слова, вроде бы все так просто, но в какую минуту нашей жизни эти слова сказать может быть несколько сложно. И поэтому для того, чтобы это сказать... Необходимо иметь близкие отношения с Богом. А для того, чтобы иметь близкие отношения с Богом, нужно познать Его. И поэтому я хочу припомнить слова апостола Павла, которые он однажды произнес в послании своем к Тимофею. Такие слова он сказал, и я думаю, что это очень важно. Во втором послании к Тимофею, в первой главе, стиха 12, сказано, Ибо я знаю, в кого вернул. что он сохранить собой мой на умный день. Если бы сейчас задать вопрос в зал, брат, сестра, ты знаешь, что ты у первого? Апостол Павел с дерзновением сказал, «Я знаю, в кого я уверовал». Без веры прославить Бога, братья и сестры, это пустота. Потому что, если так написано, а без веры угодить Богу невозможно. И поэтому всякий приходящий Богу должен веровать. И когда он уверует, когда он познакомится с тем Богом, Который в его жизни совершил дело спасения, он знает, кого он благодарит, за что он его прославляет, что значит он в его жизни, каким путем он его ведет и какие цели и ценности он являет человеку. И апостол Павел, когда встретился на дороге в Дамаск, он познакомился лично со своим Богом. Кто ты? Господи, я Иисус, которого ты гонишь, рук на тебе, эти против граждан. Господи, что повелишь мне делать? Дорогие мои, его сердце было открыто для того, чтобы выполнить то, что он повелит делать. Почему Апостол так сказал, смог сказать, что повелишь мне делать? Он познакомился лично, встретился со своим Богом, и его сердце открылось для того, чтобы услышать его голос и выполнить то, что он повелил делать. Дорогие мои, это очень важно. И тогда не будет в нашей жизни обязанностей служить Богу. И не будет обязанностей хвалить Его. Это будет потребность. Дорогие друзья, как мы хочем больше пить, спать, отдыхать, это потребность нашего тела. И когда мы узнаем Господа лично, только тогда эта потребность в нашей души славить Его. Господь однажды сказал, тем прославится Отец мой Небесный. Евангелие Дана, 15 глава, 15 стих, если вы принесете много да, и будете моими учениками. Я думаю, что сегодня мы все хором можем сказать, что мы есть ученики нашего Господа. А чему Он нас учит? Мы видим, что Ио сказал эти слова, не просто, как говорят, ради красного слова, но это было его внутреннее состояние, когда его душа знала...